Шановного вечора, дорогі друзі. У студії громадська платформа Медіа Майдан Черкащини з випуском новин журналісти інтернет-видання Новини Черкащини. Політики грають в улюблену гру Аліціада, бойовики на сході обстрілюють позиції АТО. А Черкаська міськрада провела позачергову сесію. Про це Наталя Косінова. Сьогодні позачергова сесія міської ради розпочалась з виступу новообраного секретаря Олександра Радуцького. Він зачитав звернення трудового колективу дирекції парку, якому люди просять не призначати голову головою підприємства Миколу Бондаренка. Натомість пропонують кандидатуру Володимира Стойка, який 4 роки працював замісником директора підприємства і має відповідну освіту та досвід. Також Олександра Радуцького підтримує депутат міськради Артур Савін. Крім того, на сесії сьогодні прозвучало звернення свободівця Юрія Боднера. За його словами, вибори намагалися сфальсифікувати, оскільки результати ЦВК суперечать даними дзвітполів та паралельному підрахунку голосів свободівцями. Він закликав небайдужих українців долучитися до акції протесту «Захисти свій голос, яка відбудеться під стінами, за його словами, не ілюстрованого 30 жовтня о 20-й годині в столиці. Про ситуацию в зоне, в зоне АТО расповедьте Илья точкой Ситуация в зоне АТО остается напряженной. К счастью, за прошедшие сутки погибших среди военных нет, но ранен один человек. Террористы и военнослужащие России продолжают нарушать условия минской договоренности и носить огневые удары по силам АТО. Ну, в свою очередь, наши военные ведут оборонительные действия и успешно отражают нападения, уничтожая огневые точки врага. Вот. Всего лишь за сутки Донецкий аэропорт был шесть раз обстрелян из гранатометов и стрелкового оружия. И такая же обстановка под Мариуполем. Но, к счастью, в самом Мариуполе ситуация остается подконтрольной. Вот. И ситуация напряженная еще под Волновахой, в Чернухино и в Донецке, соответственно. Вот. Россия продолжает перебрасывать свои войска из Ростовской области в район Донецка. Солдаты переходят границу без документов, шевронов и вообще без каких-либо личных вещей. Вот. Возможно, в данный момент это связано с грядущими выборами, ну, псевдовыборами, которые должны состояться на востоке 2 ноября. И по данным разведки, в этот день в Донецке и в других подконтрольных террористами городах планируются масштабные провокации и теракты. Вот. По поводу псевдовыбора Порошенко, который встречался с представителем комитета по вопросам вооружения Сенат США подчеркнул, что эти псевдовыборы проведение которых ну, объявляют ДНР и ЛНР вообще противоречат Минским протоколам и ставят под угрозу весь мирный процесс Ну а в Киеве тревая коалициада Блок Петра Порошенко ранку без попереджения запропоновал партии Самопомощь и та... Народному фронту Арсения Яценюка коалиционную угоду. 48 старинок. Я не знаю, что стали читать потенциальные партнеры, но Арсений Яценюк отверг это коалиционное предложение и запропоновал свое у всего три старинки. Оно предусматривает стратегической целью деятельности коалиции имплементацию соглашения об ассоциации с ЕС и создание предпосылок для вступления в эту структуру. Партия Самопович заявила, что готова приступить к переговорам, но только в открытую и исключить из коалиции, молечь, ну, вообще не пускать туда тех, кто голосовал за диктаторские законы 16 января. А такие желающие уже, в принципе, заявление написали. Вот. Юлия Тимошенко тоже заявила, что они готовы участвовать в коалиции и на министерские портфели не претендуют, что сделало ее, наверное, самым желанным союзником. Вот. Но переговоры идут очень тяжело. Но ну, идут. Идут. Партия регионов пока ни на что, прошу прощения, оппозиционный блок пока ни на что не претендует, а ждет. Значит, пока большие люди обсуждают глобальные проблемы по созданию коалиции, в рядах скромных простых депутатов без пяти минут зреет бунт. Кандидат от блока Петра Порошенко Мустафана Ем отказался работать за депутатскую зарплату в 6 тысяч гривен. Он написал в Твиттере... Слегка задолбались с вопросом о зарплате. Прожить на 6,5 тысяч не смогу, взятки брать не хочу. Врать о своих доходах не буду. За 5 тысяч гривен я не буду работать в парламенте. В Киеве невозможно прожить на 5 тысяч гривен. Вот. Ну, и закончил он тем, что, говорит, не нравится такой депутат, живите с олигархами и ворами. Они могут жить вообще без зарплаты. Ну, да, мы, в принципе, так и живем последние 20 лет. Вот. Ну а пока стороны спорят о том, какая должна быть зарплата, какой формат коалиции. Пожалуй, самый известный черкощанин, народный депутат, писатель, автор Виталий Чепинога вспоминал последние 10 лет сегодня на своей странице в социальной сети, он вспоминал, как Ющенко назначал Тимошенко, как они враждовали. Вот. Я зачитаю. Ющенко и Юля дружили дня два. Потім почали лаятися. Потім була попитка заговора і ультиматум Ющенка. Потім була відставка. Коротка, безпощадна і безглуздая війна в демократичному таборі, прем'єрство і Ханурова. Регіонали почали розуміти, що не все потеряно. Вибори 2006 року, більшістю демократів, Зрада Мороза, Янукович, прем'єр. І закінчить Віталій Чепиного тим, що сьогодні ситуація дуже схожа. Плінтусом, Янукович в бігах, ми з них сміємося. І нам здається, що вони вже ніколи не повернуться. Так ми колись уже думали. В общем, ожидаем лучшего. ожидаем, що коаліція будет демократической, Курс на Євросоюз неизменный, а Янукович не повернеться. Вот. Завершити наш выпуск новин, хочу гарною новиною. Завтра до Черкас концертом проїде група Воплі від а у прос-центрі медіа Майдан відбудеться прес-конференція її лідера Олега Скрипки. Приходіть, будь весело. А зараз для вас пісня Країна мрій у виконанні одного відомого черкащанина, якого ви всі впізнаєте. Побачимось. Суя, що доснилась мені, що існує в край! I'm Кто же увидеть, почувствовать и тайны там тварины небесной. Нам усомнение в небу несе, на чью весни. На раз. Хай несе меня.